Доброго времени суток, приветствую на моем YouTube канале. Сейчас будет очередное гадание, и оно будет в таком виде. Значит так, цыганское гадание. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит, что дверь открывает, что сердце успокоит, и чем дело закончится, чем все прикроется. Будет на картах Таро. Но для начала мы выберем, будет в 3 вариантах, мы выберем варианты. И, разумеется, послание ангелов мы начинаем всегда с них. Прежде чем начать, я, конечно, говорю всем спасибо, кто заглянул на мой канал, за то, кто подписался, кто ставит лайки, вообще отдельная благодарность. И пишите комментарии, это продвигает канал. Смотрите до конца видео, потому что это тоже продлевает канал. Кстати, вот у нас прошлое гадание, или даже позапрошлое, я не помню, но 3-й вариант был вообще шикарный, между прочим. Если выбрали все, так первый, думает, ага, первый, сейчас быстренько посмотрим, что она там нас скажет, а потом такое все. Выбирайте по состоянию души. Или смотрите все 3 варианта, может, вы просто ошиблись, понимаете? Вот. Бывает и такое. Вот, но здесь, конечно, лучше всего, именно в этом гадании лучше всего выбрать один какой-то вариант. Один. Сосредоточьте, выбирайте. Начинаем с первого. Я, конечно, буду вот так все делать, потому что я держу одной рукой камеру, поэтому тусовать я буду карты без вас. И начинаем с первого варианта. И шикарное послание ангелов для вас. Просто шикарное, настолько ангелы всю неделю, ну, неделю, там буквально там неделю, 10 дней, вот, будут с вами. Вообще просто расслабьтесь, и они будут решать ваши проблемы. Они будут поддерживать вас. Очень шикарная карта. Разумеется, не забудьте поблагодарить за все, что они сделали для вас ранее. Они сделали, поверьте мне. И попросить, чтобы они вам помогли в ближайшее вот это время. Но они уже подсказывают, что они с вами, что они будут помогать вам. У каждого тут все свои варианты, да, в чем нужна вам помощь и все такое. Но они будут с вами. Шикарно просто. Она мне... Я даже не знала, что у меня такая карта есть. Вообще очень шикарная. Она попадается очень-очень редко. Капец. Классно. Ну что, начнем. Что стучит? Это то, что не очень в скором времени у вас будет. Да, не в ближайшее время. Но в тот срок, как сказать, который не за горами. Вот. И здесь мы видим то, что у вас будет ситуация, в которой вы будете с кем-то бороться за право, за право, может быть и наследство, кстати. Но здесь идет карта, которая говорит о том, что вам придется с кем-то соперничать. Ну, не напрямую, что вы там драться будете, хотя, может, у кого-то и так проиграется. Хотя ангелы у нас, видите, сказали, что на вашей стороне, так что будьте аккуратны, не деритесь ни с кем. Но здесь может быть соперничество на работе, в любви, даже выиграть какой-то тендер нужно, да, это тоже такой же сопернический вариант. Вот, так что вот как-то вот так. Так, что гремит? Это, кстати, уже поближе. Не еще не вот-вот, но уже намного ближе. Вот, и здесь вы будете просто на коне. Здесь вы будете идти вперед и даже одерживать какие-то победы на своем пути. Это может быть и в деловой сфере, это может в каких-то там финансовых ситуациях вы можете даже пройти успешно и там, допустим, отдать долг кому-то, погасить кредит или даже если рассматривать в влюбленных ситуациях, то вы здесь, разумеется, у нее или у него будете номером 1, да, кроме вас никого нет. На пороге стоит. Это уже вот в ближайшее время, вот буквально на днях, может даже завтра.
Это, кстати, актуален расклад с момента просмотра, я не сказала. Так, здесь такая карта, которая говорит о том, что очень, кстати, благоприятная карта и рабочая карта. Без дела вы не будете. Здесь обсуждение вопросов вашей жизни, ваших деловых отношений. Здесь карта, которая даже... Эта карта говорит о том, что вы не будете просто в пустых разговорах, да, а все, что будет с вами делаться в ближайшее время, это все будет для продвижения вашего бизнеса, вашей славы. Если вы, допустим, в конкурсах каких-то участвуете, или тут там же YouTube, например, раскручиваете, я не знаю, там. Но здесь... или даже в своем собственном коллективе каком-то, или среди друзей, если молодежь, например, меня смотрит, да, то вы будете в почете, да, будут смотреть на вас, равняйтесь, так что показывайте пример положительный для своих близких и друзей. Кстати, даже если в семье, то тоже будут на вас просто смотреть и ждать от вас, что вы скажете, ваших советов. Смотрим, что дверь открывает. Это ваши возможности. А возможности у вас начинаются, видно, это ангелы вам помогают, да? Но дверь открывает то, что вы очень много будете чувствовать, у вас как изнутри будет чувство, что вам явно будет ангелы нашептывать, что вы должны в данный момент сделать. Будет у вас, это я же говорю, все неспроста, это ангелы вам, скорее всего, будут двери открывать, поэтому вы будете как интуитивно чувствовать, куда вам идти, что вам делать, как говорить. И может быть даже у кого-то откроются способности, может даже вещи сны какие-то, и вы будете наперед знать, что вам и где, что делать, скажем так. Так, что сердце успокоит? Сердце успокоит то, что у вас были трудные моменты, и вы начинаете из них потихонечку, очень медленными шажками, но уже выходить. Уже, может быть, даже найдется, у кого не было пары, то уже пара будет намечаться, на которую вы можете опереться, или на человека, который вам может в данный момент просто быть с вами рядом. И это будет очень хорошо. Сердце успокоит человек, который будет рядом вас поддерживать. Так, чем дело закончится? У каждого есть свои дела, которые нужно завершить в ближайшее время, да? И как они закончатся? Давайте, наверное, еще одну карту на всякий случай, чтобы наверняка. Смотрите, дело закончится... Но очень много работы будет по-любому для того, чтобы его завершить. Но оно у вас завершается. Это точно карта дурака по обнулению. И оно, знаете, даже как-то может завершиться, что вы даже не ожидали, что это вроде столько работы, столько всего. И оно раз... И как по волшебству, скажем так, закончилось. Кстати, у многих это проиграется, особенно если это связано с судами, с какими-то тяжбами, с какими-то, допустим, с кем-то вы там были в конфликте, например, или что-то. И оно как-то закончится так, что вы, во всяком случае, будете довольны. Все закончится чем? Все успокоится. Ух ты, ух ты. А прикроется это тем, что вы победите человека негативного в себе. Вы за это время вы поймете, что Бог не делает, все к лучшему. И поэтому получается, что вот этот вот экземпляр, так скажем, он будет у вас уже, вы понимать, что он не такой уж и сильный, потому что у вас есть высшие силы с вами, ангелы, и вы можете его прекрасно победить. Что прикрывается? Прикрывается негатив в вашей судьбе. Ну что, второй вариант. Кто выбрал? Смотрим.
Так, время заката. Не надо расстраиваться. Это идет то, что у вас завершается какой-то период. Какие-то моменты, которые уже давно нужно было завершить, и они наконец завершаются с помощью ангелов, с помощью высших сил. И за закатом у нас всегда что? Рассвет. Так что дела, у которых еще вы не завершили, ангелы говорят о том, что вы уже их должны завершить с помощью них, с высших сил. И они прекрасно это завершатся. И ждите рассвета. Для тех, кто, например, вот такая ситуация, допустим, думают, ну вот сейчас вот это вот завершится, и что тогда, и что тогда, и вот какая-то даже вот печаль по завершению какого-то дела. Не печальтесь, начнется, значит, что-то новое, более лучшее. Вот, раз карты это показали, это ангелы показали, это неспроста. Вам такое дается. Смотрим, погнали. Что стучит? Стучит это, если вы смотрели первые, если вы не знаете, я вам говорю, это то, что будет не скоро. Не скоро будет то, что у вас будет прорыв какой-то в делах, и вы будете на, как говорится, главнее всех. Если вы, допустим, на работе, то получите повышение. Если в любви, то это значит, вы одолеете всех соперников и будете главными. Вот. Но здесь идет больше ситуация о том, что какие-то рабочие моменты или, допустим, в команде в какой-то вы работаете и общаетесь, общение, те же прорывы по ситуации с, если там бизнесом кто-то занимается, да, вот там тоже может быть прорыв. Так, что гремит? Гремит это уже побыстрее пройдет. Это что такое? Я вроде хорошо мешала карты. Так, я вроде хорошо мешала карты. И здесь гремит то, что в вашей жизни очень скоро произойдет такая ситуация, которая вам будет непонятна. Может, вы изначально ее не будете знать. Может быть, это даже... Вот, понимаете, вот такая ситуация, которую вы сразу не раскусите, насколько важна или насколько она опасна для вас, скажем так. Но она произойдет, и, наверное, давайте мы вытащим еще одну карту, чтобы быть наверняка, насколько она будет для вас положительной или отрицательной. Здесь, кстати, такая ситуация может даже произойти, что тут даже могут быть погодные условия или какая-то ситуация извне, быть, что вы не поймете, почему она так произошла. Допустим, вот, ну сейчас что у нас, весна, да, лето, ну скоро лето на носу. Даже это, допустим, очень сильно похолодает резко. Или, допустим, вы куда-то поехали, рассчитывали на одну погоду, да, допустим, а она совершенно другая. Приехали, здрасте, как сказать, мы так и не думали. Вот, поехали, например, в Дубай, а там снег пошел. Вот, но какое-то будет такое событие, которое вас очень сильно удивит. Вот, просто. Это событие будет настолько непонятное для вас, что вы, может, это даже не в погодных условиях, может, в новостях каких-то, или даже в вашей жизни с кем-то, с вами или с близкими, но вы будете этого настолько не ждать, что вы даже будете не понимать, как так, вот как так произошло. Вот. Что на пороге стоит? Это буквально вот сегодня-завтра, скажем так. И вы одержите победу в тех делах, которые у вас сейчас самые важные на первом плане стоят. Касается это любви, работы, даже, может быть, дел по дому. Вы наконец-то сделали это, да, допустим, закончили ремонт. Или там что-то, это самое, хотели что-то купить, дом приобрести, какую-то мебель. И, допустим, это у меня котик, если что, мешает мне это или помогает. Кстати, очень хороший знак. Прорыв обязательно будет в ближайшие дни. Что дверь откроет? У вторых вариантах. Двери вам открываются в любые рабочие моменты.
Связано ли это, допустим, с поиском работы? Обязательно найдете работу. Или, допустим, затишье было в работе, вам пойдут заказы, вам пойдут, как они называются, клиенты. Но работы в ближайшее время будет у вас просто. У вас дверь открывается ко всему вот этому. Работайте себе на здоровье. А мы пойдем дальше. Что сердце успокоит? Сердце успокоит то, что у вас заканчивается что-то очень для вас негативное, и будет рассвет. Рассвет, ну, кстати, вот, что здесь время заката, чтобы был рассвет, и здесь сердце успокоится над тем, что у вас плохие моменты закрываются, все закатывается за горизонт, и вы ждете рассвета. Так, чем дело закончится? У каждого есть свои дела, и вот, пожалуйста, заканчиваются они великолепно. Заканчиваются они карта императрицы, куда же еще лучше. Просто большой прибылью. Допустим, кто-то искал, например, квартиру, нашел то, что нужно, какое-то жилье, да, какой-то, может, еще поиск чего-то другого был, не обязательно жилья, может, места какого-то, или что. Во всяком случае, это очень положительная карта ваших страданий, ваших, кто, допустим, болел долго, наконец, прорыв того, что то, что вы, ну, выздоравливаете, да. Кстати, эта карта еще и плодородие, поэтому кто хотел забеременеть, тот забеременеет. Вот, или если это мужчина смотрит, то у вашей подруги, да-да, будете папой. Так, и чем все прикрывается? Ох, прикрывается тем, что вы человек, который на месте не стоит. Если вы заканчиваете одну ситуацию, вы не можете, чтобы не начать сразу же другую. Причем сразу, без всяких перерыв на обед, отдых, на перекур. Вы человек движения, вам нужно двигаться, вам нужно ускоряться. Ага, закончилась ситуация, давай мы начнем заново другой. Причем это в любом же деле, каком бы только это. Так что вы очень даже такая или такой молодец. И, наконец, третий вариант, кто его дождался, смотрим. Так, творчество. У нас, кстати, недавно карта это была, но, видно, кто-то не услышал или просто не смотрел тот расклад. Ангелы советуют вам в ближайшее время заняться творчеством. Это значит не обязательно, что вы сейчас сядете, допустим, не умея рисовать, да, или не умея совершенно вязать, быстро взяли спицы и погнали. А именно подумайте хорошо, и, может быть, это даже принесет вам копеечку или дополнительную, или даже основной доход. Ангелы говорят о том, что вам нужно заняться делом, которое, допустим, кстати, тот же маникюр, между прочим, это тоже творчество. Кстати, если умеет кто-то рисовать, писать картины, стихи сочинять и забыл об этом, то то же самое. Может, даже если вы не хотите делать это основным заработком или, допустим, все равно в любом случае заработком, то, может быть, это вам нужно для вашей души, чтобы отвлечься от событий, которые тут у нас у всех, между прочим, на всем земном шаре, да. Вот, и ангелы хотят, чтобы вы успокоились и отдались творчеству. Так, ну что, третий вариант. Посмотрим, если нам котик тут даст. Ух ты, какие у вас кардинальные перемены. Что стучит? Ну, эта карта не быстрых событий, а чуть-чуть туда подальше. У вас произойдут кардинальные перемены в вашей жизни. Эти перемены будут для вас неожиданные, но надеюсь, что они будут в благоприятную сторону, потому что я думаю, что это даже будет как счастливый такой момент в вашей жизни, тем более, что хвостик кота здесь недаром мотыляется. Вот.
Так что, ну, тут можно раскрыть еще картами, но если будут вопросы под видео, я конкретно вам посмотрю лично для вас. Вот. Но это очень благоприятная, просто шикарная карта, так что ждите ее исполнения. Что гремит? А гремит это уже вот-вот. А гремит у нас то, что события, которые будут для вас настолько приятны, что вы подумаете, что вы вернулись в детство. Может быть, даже кто-то в прямом значении поедет к своим ближним родственникам, к родителям. Вот, и, как говорится, проснется у них дома и поймет, как хорошо, когда ты не старший в семье, да, вот, допустим, пришел, а ты знаешь, что это, как вам передать эти ощущения, что рядом есть мама или там папа, да, вот, а если вам еще и завтрак кто-то приготовит, и мама, папа, если они не настолько еще пожилые люди, да, вот, или вы даже можете ему приготовить, но все равно это настолько все вот какое-то семейное, домашнее, уютное, что вам просто будет в этом очень приятно находиться, кто бы вы ни были сейчас, мужчина, женщина, и в каком бы вы возрасте. Может, вы просто поедете туда, где у вас ваша частичка души осталась. И вы поедете, там будете просто отдыхать душой. На пороге стоит у нас это вот уже завтра-послезавтра. Вам будет предложение какое-то. Будет ли оно в письме или это вы заключите какой-то договор. Но предложение очень хорошее, прибыльное. Вот, может, заключение каких-то договоров или решение ваших каких-то дел, но положительно для вас. Может, это документ, который вы давно ждали, или просто весточка от человека, ну, которого, в принципе, давно, да, тоже ждали, письмо от него, какую-то весточку от него или от нее, вот уже на пороге. Что дверь откроет? Что ж нам дверь откроет? О, дверь откроет вам мужчина. Мужчина очень такой не бедный, скажем так. Вот мужчина, который имеет власть даже какую-то. Но здесь больше о том, что мужчина, который вам может открыть дверь, и вы пробьетесь в лучшую жизнь. Вы поняли? Не просто даже в лучшую жизнь. Может быть, он даже откроет вам дверь не просто там где-то деньги зарабатывать, а в какое-то общество, в которое вы давно хотели попасть. Вот. И он вам приоткрывает эту дверь, и вы можете туда попасть благодаря ему. Что сердце успокоит? Ох, что сердце успокоит? Отношения. Отношения, в которые вы будете просто вовлечены. Так, но эта карта еще, смотрите, это карта еще зависимостей всяких. Но я бы вам не советовала этим успокаивать свое сердце вообще далеко, потому что по факту это сердце успокоит, если то оно успокоит на секунду, на 2, а потом будет только хуже. Поэтому эту карту мы исключаем, как зависимости мы исключаем. По-любому оно ничего хорошего не принесет. Если это какие-то отношения, которые вас просто сейчас выдернут из какой-то ситуации, да, вам нужно расслабиться, с кем-то пообщаться, или даже закрутить какой-то легенький роман, вот, и это успокоит ваше сердце. Главное, чтобы вы никому не нанесли ран. Вот это мне вам совет, чтобы вы потом поняли, что в дальнейшем никому не было обидно, потому что все равно, правда, она все равно всегда всплывет. Так что будьте аккуратны. А вот зависимости я бы не хотела, чтобы вы это делали, пожалуйста. Вы, видимо, это хотите, но я бы вам это не советовала.
Так, чем дело закончится? Дело закончится у вас очень хорошо. Если это дело связано с деньгами, то оно будет прибыльным. И причем прибыль будет очень хорошей. Если это дело связано с тем, что вы хотите, запланировали ребенка, то вы его получите. Даже если не запланированный. Но ваша любовь может оказаться тем, что вы будете папой или будете мамой, поэтому очень внимательно смотрите, насколько вы сердце успокоите, чтобы вам потом ребенок был в радости, если что. Во всяком случае, если какие-то дела положительные, то они положительные закончатся. Вот. Насчет отрицательных я даже думать не хочу. Но карта очень положительная. Чем все прикроется? Ух ты! Ну вы все победите. Вы очень сильный, вам помогут ангелы. В любом случае, те, кто заходит ко мне на канал, то обязательно, вы понимаете, вы вспомните, если вы зашли уже на мой канал, вы вспомните, что есть высшие силы, что есть ангелы, что у них нужно просить помощи, разумеется, благодарить их за помощь. Вот. Но чем все прикроется, вы станете сильней, вы станете мудрей, вы порешаете все ваши дела. И, видите, кот говорит, да, вы найдете пару, у вас просто, особенно, я же говорю, не за горами, не так быстро, но все-таки очень крутанется хорошо, жизнь просто, вот, изменения в жизни в очень хорошую сторону. Главное, не натворите дел, я вас предупредила. Так, ну все. Всем мира и добра. Надеюсь, вам подсказки были наши с котом очень полезны. Все принимайте это за подсказки, а не если вам что-то там, допустим, не понравилось, вы же можете изменить. Если, конечно, это не предначертано свыше, и вы знаете, вот смотрели фильм «Люцифер», когда он сказал, что а вот если бы я сделал так, то типа Бог, Люцифер, хоть и он понимает, что Бог главный, но он все равно думал, что он может что-то поменять, что-то может это сделать по-другому. Вот. И в конце фильма, вот фильм вообще классный, фильм захватывающий, и все как бы это, но в конце фильма он сделал так, Бог, что он попался своей девушкой, будущей девушкой, он ее, получается, он как обнулил его всю ситуацию, все, он там поумничал же, и сказал, что все равно бы я добился, все равно бы было так, все равно бы там, это я уже давно смотрела, но сам факт, что он вообще полностью обнулил ситуацию, и ему пришлось в новых событиях, новых совершенно делах, по-новому, и она была, как сказать, в новом не обличии, а в новой ситуации, в новом, как же это сказать, вообще все жизненные ситуации были разные. Единственное, что обличие он, конечно, оставил им те же. Вот, но все по-новому. Поэтому не гневите Бога, пусть ангелы вам помогают, и все будет хорошо. Главное вам... тихо, хвостик, там свечка. Добра и мира. Давайте, ставьте лайк обязательно, а то кот возмущается, что вы мало лайков ставите.